Ветер так дует, вон, кепочка улетела. В серфе выйти, но все просто сперлись, суки. Давай. Короче, дует. Дует сильно. Очень. Теперь снимаем без слова короче. Дует. И дует сильно, да? Сильно дует? Да. Да? Ты хочешь на море поехать? Волны посмотреть? Вот там кайтеры, блин, летают как чайные пакетики Липтон. Правильно, когда начинают песок мести по ногам, дует около 15 метров в секунду. На пляже-то вообще никого нет. Вон оно как. Елки сказал, что нафиг он такой экстрим и пошел в машину. Песок по ногам? Давай. Да, держу, чтоб тебя не придавило. Ой, как ногам больно. Тебя сдувает, что ли? Давай, иди к Лере. Нет, стой. О, бля. Ну ладно. Упал, отжался. Оп, убегаем, убегаем. Красота какая. Баня окончена? Хватит, да. Зай, а что так быстро? Холодно. Холодно? Да не, ну Не. Вика, привет. Что смотрите? А? Мультик. Что за мультик? Пока, Ник. Пока. как улетит. Межводное место, где на кайтах катаются. Спот кайтовый. Школ кайтовых стало просто несметное количество, под каждым кустом практически. Но мы едем к старожилам. Те, кто здесь первые самые вставали. Кайт-школа точка отрыва называется. И там уже даже поставили эти солнечные отопители. Ну, солнечные батареи, которые воду греют. Охренеть. Хочу я вам сказать, давно я тут не был. Вот они. Основатель, так сказать, старожилы, да? Я понял, почему ты сказал. Жрать нечего, машину купили. Она все сжирает, да. По городу 20 литров. Вот это тут тусняк, блин. Я в шоке вообще. Как вы выживаете, пацаны? Можете тоже заняться? О, Куда мы уже точно не будем. я смотрю, там что, трамплин, что ли, поставили? Давай, иди! Привет. Иди! Все подходят. Чё? Да, блин, на Валенске вообще не дует.